Добрый вечер, дамы и господа, здравствуйте! Сегодня 21 июля, сегодня вторник, местное время. Давайте таки сверим наши часы, ровно 8, друзья. 20:00 на моих, ровно столько же на часах Витебского вокзала. А это значит, что мы в прямом эфире, как и обещали, вы слышите, да, даже визг тормозов электрички. Начинаем нашу прогулку, нашу очередную онлайн-встречу, онлайн-экскурсию по Санкт-Петербургу, конечно же. И первый вопрос, перед тем, как я представлю сегодня нашего Юру. Уважаемые пассажиры, да. Так вот, перед тем, как уважаемые пассажиры услышат, что им там говорят, главный вопрос. На скорость, на реакцию, на внимание. На чем мы сегодня будем перемещаться? Ну, понятно, да, интерьеры, но просто мы хотим понять, кто из нас самый первый и самый быстрый. Кто ответит на этот вопрос сразу от нас, Юрий, получает открытку. Вся команда Нева-Трип подпишется. Ну и вы будете, да, молодцы. Мы посмотрим там потом, знаете. Сейчас тут очень важно, потому что электропоезд из поселка Поселок, такое, знаете, оригинальное название, Поселок, он прибыл. 9-й путь. Будьте внимательны и осторожны. Вот эта вот вокзальная суета, знаете ли, в Петербурге, она сейчас немножко отсутствует, она не та. Здесь бывает, конечно, побольше и народу, и поездов, и людей, и некая суматоха, этот запах вот этих рельс, знаете. Это всегда, конечно, романтика каких-то дальних странствий, дальних путешествий. Все это сейчас, ну, скажем так, на паузе. Вот смотрите, я сейчас умолкну. Как вам эта тишина Витебского вокзала? Друзья, 8 часов 1 минута, будний день. Практически никого. Можно вести экскурсию шепотом, камерно. Ларек с прессой. Он, друзья, не просто закрыт, он, обратите внимание, опечатан. Как символично, правда? Опечатанная пресса. Половина кафе пока не открыты. Город ждет. Город ждет, пока в том числе и вы приедете в Санкт-Петербург. Пока вы, благодаря нашим экскурсиям, теперь будете знать, как изнутри выглядят те или иные вокзалы. И пока вы, наконец, не захотите познакомиться с северной столицей. Ну вот теперь, наверное, прямо стоя в центре вокзала, пора представить в первую очередь Юру, который сегодня в очередной раз будет вашими глазами, который как раз по ту сторону камеры. И как ни вы, ни я его не упрашивали, не умоляли, пока даже сегодня вы его не увидите. Меня зовут Зоткин Денис, и я буду вашим экскурсоводом. Сегодня мы путешествуем, может быть, несколько необычно, но тем не менее в такой хорошей компании вместе с вами, друзья. С многими из вас мы уже знакомы. Будьте любезны, вступайте, конечно, в наши ряды, приглашайте все больше и больше людей, чтобы нас смотрели в прямом эфире. Прямо сейчас отправьте ссылочку вашим друзьям и знакомым, которые скучают по Петербургу, чтобы они погуляли с нами. Ну и, конечно, подписывайтесь на наш канал. Посмотрите. Специально мы небольшую паузу делаем для того, чтобы Франца фон Герцнера показать вам, друзья. Фантастический дядька, у которого в руках прямо сейчас находится модель паровоза «Проворный». Дело в том, что именно он, ну, во-первых, был машинистом, которым этим самым паровозом и управлял почти 200 лет тому назад, когда первая железная дорога отсюда, из Санкт-Петербурга, поехала туда, в Царское Село, а во-вторых, был главным инициатором строительства. И посмотрите, как хорош сегодня тот самый вокзал, бывший сельский. Как вам вот эти вот модерновые изгибы этих тюльпанов? Как вам вот та чудесная винтовая лесенка? Не случайно именно этот вокзал выбирают кинематографисты, потому что здесь снимали и 20 век начинается, и Шерлок Холмс, и доктор Ватсон, и вокзал для двоих даже, сейчас зал ожидания вам покажем, и даже чудесный фильм «Брат». Культовый, по крайней мере, для моего поколения, так уж точно. Пойдемте смотреть, как он выглядит изнутри. Первый вокзал, с которого отправлялся Герцнер, а потом и Николай I, он был деревянненький и простенький, и по большому счету стоял не здесь, а немножко ближе вот к сегодняшнему павильону станции метро Пушкинская. Именно там было деревянное аккуратненькое здание, несколько платформ. Понятное дело, был подведен канал, потому что паровозы, вы же понимаете, они на пару возят, поэтому нужна была вода. Этот появится на месте сначала каменного вокзала, который Том будет строить, а потом в начале века 20-го будет перестраивать Станислав Бржовский и Савва Минаш. Мы заходим в полный света чудесный зал ожидания. Вы знаете, на вокзалах обычно неуютно. Ну, правда же, да? Совсем не так все в Петербурге. На Витебском вокзале уютно, красиво и здорово. А где еще? Вот в таких интерьерах стиля модерн вы можете ожидать пригородную электричку. Друзья, только в Санкт-Петербурге действительно настоящий шедевр архитектуры, которым пользоваться можно каждый день, когда вы едете с работы домой или в выходной день
погулять, например, по паркам Царского Села или Павловска. Но более того, друзья, сейчас мы вам покажем парадную лесенку того самого Витебского вокзала, где уже фотографируются очень красивые девушки. Девушки, можно мы на секундочку? Здравствуйте. У вас фотосессия, да? Понятно. Мы буквально пару слов и убежим, хорошо? Вы знаете, что это один из самых красивых вокзалов просто в Санкт-Петербурге и России, да? Специально ради этого сюда приехали? Вот так, представляете? Девушки вот такие красивые сюда специально приехали, чтобы посмотреть бюст императору Николаю. Вы его прекрасно видите. Вот эти модерновые интерьеры. Может быть, даже изучить историю строительства дороги. Она вон там. Очень любопытно, друзья. Очень долго все тот же форт Герцнер уговаривал императора Николая, что дорогу строить нужно. Приводил разные аргументы и в конечном итоге сказал, что в случае чего войска перебрасывать по рельсам будет удобней. Император Николай согласился, даже денег дал. 1,5 года 3000 крестьян со всех окрестных земель строили те самые считанные 25 верст единственной колеи с единственным поворотом. Строили и построили. И уже в конце октября 1937 года гул свистка. Первый паровоз отправляется в путь. Не кто-нибудь, а сам фон Герцнер тогда управлял тем самым паровозом проворный. До Царского Села он только, представьте, доехал за 35 минут. Обратно уже, зная, с чем ему придется столкнуться, доехал быстрее, за 27. Уже немножко легче. Но знаете, если вы сегодня едете, допустим, из Петербурга в Царское Село, то это займет те же самые ровно полчаса. Помните, как у поэта, да? Всего лишь полчаса на электричке. А мы, несмотря на то, что вокзал, очень хорош, правда, и, наверное, из петербургских мой самый любимый, тем не менее его покидаем. Опачки! И даже, может быть, вы видите и чувствуете, что мы немного торопимся. Я бы не сказал, что это наша какая-то, знаете, характерная черта. Нет, бывали и те прогулки, где мы никуда не спешили, бывали те прогулки, где мы себе могли позволить даже и лаваш поесть, да? Сегодня все чуть-чуть по-другому. Сегодня какая-то фантастическая погода в Петербурге. Дело не в солнце, дело не в ветре, дело не в дожде, который мы тоже так любим, правда, Юра? А сегодня я даже без своего плаща. Дело в том, что сегодня какая-то странная, знаете ли, вода. Петербуржцам, даже которые живут в городе постоянно, как-то все равно на уровень воды, куда он там, выше, ниже. А иногда, знаете, планы многих компаний может нарушить та самая вода, если она в черте города поднимается выше каких-то там ординаров. Поэтому мы спешим и торопимся, сейчас все объясним, но наш конкурс продолжается. Первый, кто угадает, на чем мы сегодня путешествуем, получает от нас открытку. Уже отгадали. Но уже отгадали? Попозже. На поезде? Ну, кто-то говорил. Это неправильный ответ. Не на поезде. Но уже отгадали. А, уже отгадали? Да. Давай не будем. Я понял. Пока не будем. Переходим в загородный. Зеленый нам. Отлично. Как бы мы ни спешили, я предлагаю здесь сделать паузу, потому что в лучах заходящего петербургского солнца фантастическим образом смотрится, опа, Витебский вокзал. Друзья, ну посмотрите, настоящий модерн. Это одно из первых зданий, больших общественных зданий в Петербурге, выстроено с применением металлокаркаса, раз. Плюс очень большие площади остекления, посмотрите. Асимметричная компоновка, башенка отдельно стоящая с часами. Ну и просто очень здорово смотрится. Очень люблю, правда. Но мы идем. И сейчас, да, два слова расскажем о наших новостях и о том, куда и зачем мы идем. Итак, друзья, в прошлый раз мы встречались с вами не столько в прямом, сколько в кривом эфире. Повторюсь, это в первую очередь было потому, что у нас было несколько точек, несколько локаций. И мы очень хотели вам показать тот неизвестный Петергоф, до которого многие не добираются. Но были из нас с вами те, кто как-то, знаете, ну не то чтобы обвинял нас, нет, но, по крайней мере, вы нас пожурили, мол, что это вы от прямых эфиров отказались. Нет, мы не отказались. Тому подтверждение мой циферблат 808. И, собственно говоря, если вы сейчас, вот прямо сейчас будете гулять по набережной Фонтанки или по Веденскому каналу, то вы с нами встретитесь. Поэтому мы заранее практически никогда не говорим наши маршруты. Так вот, мы сегодня планировали сделать прогулку по рекам и каналам Петербурга. Красивую, хорошую, интересную. На катере, естественно. Более того, что за катер у нас с вами сегодня. И катер ли это? Об этом вы узнаете чуть позже. Но вот это вот петербургская природа. Вот эти вот чудесные петербургские то ли ветра, то ли какие-то магнитные бури, то ли какие-то там подводные течения, черт знает что. Подняли здорово в воду.
Дело в том, что уровень воды в Петербурге, он здорово колеблется, плюс-минус иногда метр бывает. И если сильно поднимается, то тогда маленькому скромному катерочку, который будет у нас с вами сегодня, не пройти под низкими петербургскими мостами. Именно поэтому в последний момент, вы не поверите, ровно час назад пришлось все вот так менять и перекраивать. Военно-медицинский музей проходим мы с вами. Вот просто хочу махнуть в эту сторону вам, друзья. Здесь очень любопытные экспозиции, но не для слабонервных совершенно точно, про историю именно военно-полевой медицины, как что оперировали, где как ноги отрезали, отрубали. Страшновато. Но у Шемякина есть чудесный рассказ, он рассказывал, как он здесь в детстве жил и ходил в этот музей греться, потому что здесь был бесплатный вход, и вот среди всех вот этих вот мумий как раз проводил детство. Ну, такое милое, своеобразное место. Да и вообще, пока вы видите, что Петербург не самый парадный, дождитесь, друзья, даже не думайте отключаться, а лучше наоборот. Присылайте ссылки на нашу трансляцию всем друзьям и знакомым. Мы обещали вас удивлять, да, вот удивлять будем сегодня. Так вот. А подожди, Денис, вот спрашиваю. Да, Юр. А как твое здоровье? Вот, знаешь, решили спросить. Мое здоровье? Твое, да. Ну, как вам сказать? Ну, где-то вот между восхитительно и превосходно. Вот приблизительно в этих где-то рамках. На самом деле, когда я знаю, что сейчас вместе с нами будут путешествовать, ну, просто несколько железнодорожных вагонов, просто с десяток автобусов, я не знаю, чем еще мерить, да, но вот у нас много сейчас будет, то, знаете, это эйфория, которую можно не обедать. То есть хватает сил, вот хватает внутренних ресурсов. Тем более еще Юра, я вам сейчас доложу, он, как всегда, все в последний момент у него так, что еще и Петербург тут нам подливает масло в огонь. И все то, что мы планировали, повторюсь, сегодня не получится. Но раз мы обещали, что мы будем в прямом эфире, мы, во-первых, не можем не сдержать наше обещание, раз, а во-вторых, сейчас будем что-то придумывать. Почему спешим? Потому что есть еще в Петербурге такое приложение, которое показывает уровень подъема воды. Вы, кстати, можете прямо сейчас посмотреть, просто в Яндексе наберите уровень воды в Петербурге. И вы видите, что он очень высокий. И что все пароходные компании и теплоходные фирмы сейчас меняют свои маршруты и помойки. Каналы Грибоедова, зимние канавки, Крюкову каналу сегодня не пройти. А у нас эфир. Но... Что но? Я не знаю, потому что и по Фонтанке сейчас, может быть, не пройти. Сейчас будем экспериментировать. Если что, сегодня у нас будет уникальная совершенно прогулка. Юр, чуть дальше. Там ДПС. Мы будем от одного моста до другого так ходить, потому что ни по одному из них не пройдем. Шучу, надеюсь. Надеюсь, что шучу, это как-то так. Пока пробегаем здесь, давай махнем в сторону домов Олениных, я их очень люблю. Вот синего цвета, ну или цвета морской волны, желтого и темно-розового. 200 лет назад они принадлежали семейству Олениных. У них был литературно-художественный салон, где частенько бывал Пушкин. И говорят, что здесь он впервые встретил Анну Керн. Представляете? Ту самую Анну Керн, которую сначала полюбил. И это, наверное, была первая сильная любовь поэта. Потом разлюбил. Как он о ней отзывался, сегодня вспоминать не будем. Мало ли нас дети смотрят. А потом возьмет, да и напишет Анне Керн свое знаменитое «Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты». Ой, как... Более того, интересно. Привет передали. Да. Привет, я вас люблю. Да, взаимно. А я вас. Вот так вот. А я вас, да, оп, да. Я люблю его, я пенсионер, 70 лет. Да, отлично, спасибо большое. И мы вас тоже очень любим. Пока. Всего доброго, пока-пока. Нам сказали, что нас любят. Это очень приятно. А я еще, видите, тут про чудное мгновение. Сильно. Ну, это магический город. Да, это, друзья, это магический город. Тут все так бывает. Мы сейчас очень аккуратно будем переходить дорожку. И вы будете видеть так называемый Горсткин мостик. Он пешеходный. Ведет в сторону Сенной площади. По нему не пойдем. Мы именно здесь найдем сейчас, друзья, на чем будем путешествовать дальше. И вот тут, я думаю, что вы сильно удивитесь. У нас не так много времени, поэтому мы чуть поторопимся. Мы уже отдышимся на борту. Правы те, что уж тут скрывать уже этот секрет Полишинеля. Юра, тебя сейчас может сбить единственный в Петербурге велосипед. Не так много ездят по Фонтанке, но вот тем не менее. Так вот, правы те, кто угадал, на чем мы сегодня путешествуем по городу. Друзья, мы это будем делать вот, на этой яхте. Не на пароходике, знаете ли, не на кораблике, не на катере, а вот на этой самой яхте.
которую Андрей позволит нам сейчас запрыгнуть. Мы это сделаем. Ну, прыгать не буду, я так вот сделаю аккуратно. Представляете, вот по этому белоснежному корпусу можно ходить, уму непостижимо. Так, давай, говори. Кого, чего? Держу модем. У нас вот такая штука, чтобы вам было все хорошо видно. Все есть, отлично. Опачки, вы нас простите немножко, мы сейчас тут, опа, устроимся. Так, нам нужно отдать концы. Сейчас я это сделаю. Мне капитан даст команду, и тогда я пойду. Мы пока Андрея представлять не будем, после мы чуть подробнее расскажем, с чего это вдруг сегодня мы путешествуем на такой белоснежной красавице. А все благодаря ему. Юр, покажи, что у нас здесь есть. Ну так, на всякий случай, если мало ли заскучаем сегодня между мостами, ту большую 4-литровую канистру коньяка ты же не будешь показывать, правда, в прямом эфире? Действительно, не стоит. Андрей, я готов. Отдаем кормовой. Так, буду делать в жизни, но сразу в прямом эфире. Так. Опачки, опачки. И вот так. Между прочим, мы сейчас швартовались к причальным кольцам, друзья, 18 века, так, на секундочку. Швартовались, швартовались и отшвартовались. А сам конец сюда кидаю? Опа. В натяжку. Есть. Кэп. Все. Мне на самом деле очень прикольно и здесь. Вот прям вот совсем на корме. Но не поймет нас ГИМС, не позволит Андрей такие вольности. Поэтому да. Поэтому мы все-таки ее закроем. Ну что, сначала мы познакомим вас с капитаном. Это очень важно. Это правда здорово. Друзья, прошу любить и жаловать. Андрей Усачев, представитель СПБ Сейл, чудесного парусного клуба. Вы нам еще все расскажете, Андрей, и про него. Два моста пройдем. И все. Два моста пройдем, да-да-да. Мы все про воду. Мы все про воду. Вы видите, что Андрей торопится. Посмотрите, друзья. Особенно петербуржцам это будет хорошо видно. Какой уровень воды относительно вот этих причальных колец. Даже те, у кого нет специальных программок в смартфонах, посмотрите, это видно. Обычно 2-3 вот этих вот ряда каменных блоков, друзья. А то и 4, когда низкая вода. А сегодня она не просто высокая, она супер высокая. Мы пока не знаем, что делать. У нас впереди сложные два моста. Вы сейчас в прямом эфире будете видеть, пройдем или нет. Мы выше них всех остальных. Мы выше всех этих катеров. Все катера в Питере, они очень такие, они очень низкие. Вы это сейчас будете видеть. Вот в том числе идет Миссури, так, на секундочку, да? Совершенно замечательный, да, все сделали ручкой, прекрасно. Но Миссури ниже. У нас с вами вот такая вот штуковина в лобовом стекле. Как называется это по морскому? Это лобовое стекло? Вот рамка вот эта вот. Спрей-худ. Спрей-худ, друзья, вот так. Андрей сегодня нас научит, потому что нет, знаете ли, например, туалета, да, на яхте, потому что есть гальюн. Но это просто то, что я знаю, больше не знаю ничего. Так, 3-4, ну этот вроде не самый... Нет, второй и третий мост. А, вот те хуже, понял. Друзья, сейчас под Семеновским будем проходить. Мы с вами здесь даже не гуляли. Это улица Гороховая сейчас над нами будет шуметь. Вот здесь под ним проходим даже легко. Даже с запасом, посмотрите. У нас есть, ну, где-то сантиметров 80 еще. Улица Гороховая у нас центральный луч того самого Невского трезубца. Вот там, в закатных лучах петербургского солнышка, остается шпиль Адмиралтейства. Мы с вами его сегодня увидим, но уже с Невы. Ну, по крайней мере, я так думаю. Я планирую, что с Невы. А там как пойдет. Чудесный ход Пыжик. А еще у нас на танке есть Чижик. Соответственно, они вот так в паре работают. Одинаковые вместимости. Да. Чижика Пыжика мы с вами сегодня обязательно увидим, друзья. Я очень надеюсь, что у вас прошел первый шок относительно того, на чем мы сегодня путешествуем. У меня он пока не прошел. Я откровенно хочу сказать, что на яхтах подобного класса я впервые в своей жизни. Благодаря вам, благодаря команде Нева-Трип и благодаря Андрею. Мало того, что это и в том числе офицер военно-морских сил в запасе, о чем мы нам сегодня поговорим обязательно. Мало того, что это яхтсмен и, собственно говоря, сегодня наш капитан, так это еще и наш зритель.
Друзья, это наш зритель, понимаете, в чем дело? Вот он, так же, как вы сейчас, посматривал за тем, что тут парни делают, и решил нам помочь. Сказал, так давайте вместе, погнали, что вы там в самом-то деле. Есть у меня вот такая яхточка, почему бы вас и не покатать. Это фантастика какая-то, я до сих пор в себя прийти не могу, поверьте. И большое спасибо Андрею, и мы еще с ним, конечно, поговорим, сейчас важные мосты пройдем. Этот пониже 3, посмотрите. Судоходный у него пролет 1, потому что у него всего 1 пролет. Но лучше идти вот так по центру. Посмотрите, опа! Вот ровно сантиметры какие-то. Легко дотронуться. Мост Лештуков, друзья. Лейб-медик Елизаветы Петровны, некто Лесток, Жан Арман, француз, жил здесь в свое время. По названию, только представьте, его усадьбы, да, мост Лештуков получил свое именование. И остается у нас БДТ, если помните нашу прогулку по Фонтанке с любовью, мы завершали именно здесь. На мосту нам уже как-то стало жарко, мы растаяли как воск, и у ограды зоопарка увидали мы киоск. Немножко не в тему, но ладно. И здесь мы завершили прогулку нашу как раз. Если с нами не ходили еще, то тогда ее легко найти, если подписаться на наш канал. Ну и, наверное, самый волнительный, да, на сегодня, чует мое сердце, да, последний сложный. Он же сложный, он же и бесконечно красивый. Более того, Юра сейчас вам покажет, как с воды смотрится та самая улица Зодчего Росси, друзья. Фантастические 220 метров, которые заканчиваются задним фасадом Александринки. Там немножко деревья как-то разрослись на площади Ломоносова, но это ладно, это не беда, все равно видно будет. И вы в очередной раз убедитесь, какой он был молодец. Карло Ди Джованни Росси, блестящий итальянец, который нашему городу как раз и подарил тот самый строгий, стройный вид. А что касается моста этого, то он ровесник набережной. Как раз в 80-е годы 18 века в камень одевается фонтанка, и тогда же будут предусмотрены 7 однотипных вот таких вот разводных мостов. Друзья, повторюсь, до начала века 20-го он разводился. Вот эта часть была деревянной и разводилась в стороны. Отлично. Отлично. Оп. Когда мосты смотришь изнутри, то до них можно еще и аккуратненько так касаться. Ну что, похоже на правду, да? Мы сделали это, а вода все прибывает. Смотрите, вода все прибывает и прибывает. Да. 75 водичка. Так. 75. Держится уже 15 минут. Андрей, пару слов от вас. Расскажите, вообще каково это? Смотреть Петербург с борта белоснежной яхты, раз. И вообще, какое это удовольствие вот так вот взять, да и управлять вот этим вот из красного дерева рулем. Вот пару слов. Ну, если пару слов, то мне, во-первых, очень приятно с вами быть. Потому что ваш канал смотрю уже давно. Взаимно, спасибо, и нам очень приятно. Точно так же, как и вы, с воды смотрю его 1 месяц всего лишь. Ага. Лодку взял всего месяц назад. Да. А, так Андрей угнал просто лодку месяц назад, и все. Хорошо, отлично, ладно. Мы это потом вырежем, да, конечно. Не будем об этом. А вообще с водой, конечно, вся жизнь связана. Потому что и море, и яхты, и служба. Поэтому наш Питер без каналов. У нас в Питере сколько? 800 мостов, да? Да. 800. Да. А в Венеции? Ну, меньше 300. То есть Венеция отдыхает. И отношения, как говорят, даже Северная если Венеция. Да, все мосты Венеции сложить со всеми мостами Амстердама и добавить все мосты Брюгге. Вот только тогда цифра будет более-менее похожа. Где-то к Питеру подходим. Ну, кстати, а давайте нашим зрителям зададим вопрос. А где в Европе находится город и как он называется? Где рекордное количество мостов? Больше, чем в Петербурге. Знаете ли вы его, в какой он стране и как называется? И мы тоже отправим вам или не отправим? У нас мало открыток? Не, много. Не, много, отправим. Я вам, знаете, что хочу сказать, друзья? Извините, Андрей, перебью. Мы не отправим открытку по нашему прошлому эфиру, потому что мы просили какие-то необычные места в Петергофе нам прислать, а вы прислали то, что мы все знаем. Поэтому мы... Нижнее озеро было, которое не дошли. Да, Нижнее озеро. А, мы Андрею отправим. Мы Андрею отправим. Я сегодня смотрел вот ваш прямой эфир. Более того, Андрей говорит, что сейчас нас смотрит его супруга Юлия, поэтому мы, во-первых, передаем ей привет, а во-вторых, открытку тогда отправим ей. Да. Все, вот так. Вот и решили с прошлым эфиром. Все, вот теперь и понятно. Ну что же, мостов немало, Андрей тут прав. Город с воды восхитителен, это верно. И, друзья, сегодня мы еще и выбрали, вы видите, какое время. Чтобы был этот самый золотой час. Чтобы мы, посмотрите,
видели просто две разных набережных. Да, вот с левой стороны от нас корпус императорского кабинета. Ну, это так сложно называется, вот это двухэтажное светлого цвета здание с колоннами. Вы видите, что смотрится очень просто, строго и, главное, в тени. А как здорово, посмотрите, по солнцу выглядит фасад дома графини Карловой, который мы видим с правой стороны от нас. На уровне 3-го этажа аккуратненький балкончик, чуть выше полукруглое завершение фасада, где вы видите герб герцога Мекленбург-Стрелецкого. Он был супругом графини, и здесь он знаменитый, они открывали литературно-художественный салон. Совершенно не случайно здесь библиотека, как-то, знаете, очень продолжается вот эта вот история книжная, очень здорово. Чуть дальше, к сожалению, за лесами подворье Троице-Серговой пустыни. Это та, которую можно встретить, когда едешь из Петербурга в Петергоф. Горностаев строил. А вот чуть дальше по солнцу, Юр, чуть дальше по солнцу. Я просто хотел тебя снять. А Юра, знаете, что хотел сделать? Он хотел проверить, я по шпаргалке читаю или нет. Так вот, чуть дальше дворец Белосельских-Белозерских, друзья. Такого нежно-розового цвета, с очень могучими бородатыми атлантами. Строит Андрей Иванович Штекиншнейдер. Наш большой друг, я вам хочу сказать, Андрей, ваш тезка. Мы прошлый эфир чуть про Штекиншнейдера вспоминали, потому что он был автором Бельведера. Ну и вот здесь, конечно, чудесный дворец. А Что уже сказать? ответили, Так. вот нам ответили город Гамбург. Yes, город Гамбург на Эльбе. Знаешь, Да. что, Денис, а мы ему уже открытку высылали один раз. А вот так вот. И, кстати, Андрей, который у нас тоже один из самых первых победителей нашего конкурса, тоже был прав, когда сказал на катере. И мы тоже ему... Сейчас. Юра так много интересно говорит. Сейчас это было в прямом эфире излишне. Мы заходим под Аничков мост, сейчас с открытками разберемся. Друзья, опа! Над нами шумит Невский проспект. Андрей абсолютно прав. Это Бутац, интересный инженер. Еще первой половины 19 века придумал кирпичную, на секундочке, кладку, которая опирается на гранитные опоры. Очень интересная конструкция. В Питере есть гранитные мосты, есть кирпичные мосты. А гранитно-кирпичный один. Вот он. Вот сейчас вы увидели. Оцените, пожалуйста, друзья, чудесную ограду, которая напоминает ограду Дворцового моста в Берлине. Там нам девушка сейчас ручками помашет, надеюсь, нет? А, помахала, все, yes, значит, все не зря. Ну, на такой яхте-то, конечно, понятно. Ну и посмотрите, да, те самые бароны Клотта Кони, знаменитые скульптурные группы. Символ Петербурга, что сказать. Посмотрите, оживают кораблики. Вы будете видеть, как много их сегодня на Неве. Ну, просто потому, что никого нет на мойке. Потому что единственный у нас сегодня фонтанка Нева, возможно, для судоходства, хоть более или менее какого-нибудь. Есть и очень серьезные шхуны. Посмотрите вот сейчас чуть вперед, друзья. Вот это правда любопытно, что как Петр I, знаете ли, и хотел, наш город на воде. Он мечтал, чтобы в Петербурге мосты никто не строил. Чтобы жители города перемещались по городу вот так, на катерах, на лодках, на барках. Что мы сейчас и делаем. Причем император, посмотрите, называется судно. Как император нам сказал 300 лет назад, так мы, видите, и встречаем сегодняшний день. Более того, неделя-то у нас праздничная. У нас в конце недели важный для нашего города праздник, об этом еще скажем. И поэтому нашу прогулку по Петербургу водную мы приурочили в том числе и к Дню ВМФ, который отмечать будем все дружно через 5 дней. Нас спрашивают, когда мы поедем по метро Петербурга, вот прямо вот так вот сейчас, на катере. По метро мы точно поедем в кривом эфире, потому что там будет связь у нас прыгать. А это значит, что, ну, скоро, наверное, может нет, не знаю. Но это правда точно стоит сделать, друзья. Я с вами совершенно согласен здесь, да. Есть несколько станций просто шедевральных. Есть интересные там переходы, есть нюансы, поговорим, все. В копилочку, спасибо. Ну, дату не скажем, знаете, лето, оно ж, 92 дня, из которых уже, посмотрите, сколько прошло, осталось-то. Друзья, полюбуйтесь, как здорово справа смотрится Шереметьевский дворец, потому что сейчас позолотой будет играть герб Шереметьевых. Сама ограда уже натянута будет чуть позже здесь, на набережной, но вот эти позолоченные львы поддерживают как раз герб этого старинного дворянского русского рода. У них здесь была абсолютно образцовая такая, знаете, образцовый вариант дворянского загородного усадебного быта. Да-да, загородного и усадебного. Мы сейчас в центре Петербурга, в 18 веке здесь город заканчивался, Фонтанка была границей. И здесь у них был свой оркестр, только представьте. Свой театр, с которым связана история женитьбы крепостной актрисы Прасковьи Жемчуговой и Николая Петровича Шереметьева.
Ветерочек начинается. Ага, может быть в этом причина подъема воды сегодня? Есть, да? Так, немножко ближе к Неве. Чуть-чуть опустилось. Новый дом. Да, абсолютно. Вот с правой стороны от нас, посмотрите. Так, сейчас во все вы посмотрите. Во все проходы, да. Очень оживленно сегодня здесь, на Фонтанке, потому что это единственная возможность пройти, выйти в Неву. По мойке это невозможно, и вы видите, что творится, ну, можно сказать, пробки. Нам не подходят ни правый, ни левый, вы видите, проходы. Для нас судоходный центральный, потому что это единственный, в который мы пролезаем. Вот так. Это мы. Ну, чтобы уже точно никто нам проход здесь не перекрыл. Тоже мост не самый высокий, друзья. Вы сейчас в прямом эфире видите, во-первых, виртуозное вождение капитана нашего РАС, а во-вторых, действительно очень сложные условия для съемки и для прохода. Никого? Никого. Нормально. Отлично. Выходим мы из-под моста Белинского. Юра сейчас направо покажет вам ту самую церковь святых Симеония и Анны. Мост иногда Симеоневским как раз называют в ее честь. Очень интересный пример архитектуры 30-х годов 18 века. Очень мало кто из петербуржцев в этой церкви вообще был. Я вам хочу сказать, у нее очень сложные там часы работы. Такой пример аннинского барокко чудный. Цирк на Фонтанке. Здесь мы были, если помните, и про него чуть говорили, как и про соседнюю блокадную подстанцию. Но сегодня, да, мы вынуждены немножко повторяться по одной простой причине. Мы планировали совсем другой маршрут. Поэтому вы уж тут выбирайте, друзья. Либо посмотреть, что мы где-то повторимся, ну, либо отключиться от нас прямо сейчас и не увидеть, как мы выйдем в Неву, увидим Полтаву, увидим боевые корабли флота Балтийского. Конечно, отключайтесь, что вы, естественно, прямо сейчас. Посмотрите, кстати, как здорово конструктивизм смотрится с воды. Да, это же совершеннейший вот советский конструктивизм, не тронутый. Опять же, асимметрия, привет модерну. Совершенно несимметричное сочетание вот стекол, окон. Это подстанция? Да, та самая, блокадная подстанция. Именно она и даст ток как раз первому блокадному трамваю, который там прогрохотал в 42-м уже, после вот этой жуткой зимы 41-42-го. Да, она была сначала одна, и почти год работала только она. Потом заработала еще одна. Ее там была история, помните, хотели снести на ее месте, там отель выстроить. Да, дом был. И да, и ее, конечно, защитили, Это она мост, здесь очень нужна. засыпан, Да, это мост ложный, потому что в свое время Михайловский замок, он был водой со всех 4 сторон окружен. Сейчас воды вот там нет. Точнее, есть, который ведет в обход Михайловского замка. Там под ним есть водичка, но сквозного прохода здесь нет. Посмотрите, какие кадры, друзья, в этих лучах. Вот этот персиковый или лососевого цвета замок, я помню, вы нам подсказали. Он, конечно, хороший. Российский триколор, друзья, развивается здесь не случайно. Мы в одном из самых красивых городов, наверное, не только России. Да простят меня жители городов других, но, друзья, это все-таки, наверное, очевидно. На земле была одна столица, все другие просто города. Ну что же, Чижика-Пыжика надо приветствовать, как-никак. Один из самых маленьких памятников нашей страны и самый маленький в Петербурге. Он здесь на Устое, как раз там, где мойка начинает свой путь из Фонтанки. Привет-привет! Вот почему-то хорошее настроение всегда у всех, кто на воде, согласитесь. Может, вода успокаивает. Подойдем. Отлично. Мы когда-то в него кидали, Юр, помнишь, монетки? Но не попали. Не попали, но желание это сбылось. На ребро встало. Нет, вообще в воду просто я попал. Ну, я в фонтанку-то попал. А знаете, желание какое я загадал? Уже можно сказать. Чтобы все было хорошо. И вот сейчас посмотрите. Юра, Андрей не дадут мне соврать. Смотрите, прекрасный теплый вечер. Куча красивых, чудесных людей на борту яхт. Отличная погода и все хорошо. Вот он там, красавец маленький, с воды отлично виден. Чижик-Пыжик, где ты был? На Фонтанке он сейчас. Это исток мойки и очень низкий 2,6 мост. Мы не можем пройти. Куда мы не пройдем, вы видите, что там, собственно говоря,
Вот, стоп, присаживаемся. Этот тоже, я вам хочу сказать, не самый высокий. Есть. Это мы, друзья, под Пантелеймоновским мостом, под одним из самых красивых мостов города. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Нас, понимаете, в любой момент может качнуть волной, и тогда мы поднимаемся. Нет, все отлично, все здорово сегодня. Денис, нас спрашивают, какой маршрут все-таки должен был быть? Мы будем ли говорить об этом? Ну, хоть скажем, с другой стороны, особого-то секрета здесь нет. Мы хотели вам показать немножко ту часть Крюкова канала, канала Грибоедова, может, немножко Фонтанки, до которых мы не доходили, когда гуляли пешком. Там тихо, спокойно, мирно, уютно, там можно яхту пришвартовать, чтобы выйти, посмотреть набережные, там, заглянуть в Новую Голландию. Вы спрашивали о ней, помните, мы ее только внешне показывали, еще погода была какая-то мерзкая. И поэтому мы там точно будем. Поэтому самое главное сейчас подписаться на наш канал, для того, чтобы не забыть, для того, чтобы не пропустить. Мы вам напомним о том, когда пойдем по этим рекам и каналам. Но тут нужна просто вода пониже. Вот и все, друзья, точно все будет. Точно. Заметьте, мы все наши обещания это выполняем. Может, не очень быстро, может, не очень точно и не очень правильно, но мы правда стараемся. Юр, может быть, покажешь пока, вот здесь вот смотрите, как у нас устроено, что, пока мы не вышли в Неву, потому что, мне кажется, это крайне важно. Вот Андрей бы нам сейчас чуть сказал, что это за приборы у нас такие, как они называются. Здесь у нас навигатор. Ну, это навигатор, это понятно, он такой какой-то морской, да, судоходный. Ага. Со всеми глубинами. Все глубины, выход, вход, да, где у нас судоходный канал, где нет. Да. Сейчас пройдем вот сюда, к стрелке Васильевского острова, и посмотрим корабли. Ага, отлично. Здесь у нас, как я понимаю, спидометр. Спидометр он показывает только после 30 узлов скорость. Ага. Когда на глиссера выходим уже, может быть, сегодня вечером пронесемся. Понял. Так, 0 топлива. Топливо, масло, зарядка, да. Обороты двигателя, все. Все понятно. Сейчас у нас... Глубиномер 2,8 метра сейчас. Вот это глубиномер. Вот это интересно, кстати, да. Все спрашивают про глубину Фонтанки, Невы, друзья. Вот смотрите. Сейчас 3 метра плавает. Около 3 у нас Фонтанка. Я до этого только в книжках читал, что она 3 метра. Я ни разу здесь не рыбачил. А вот теперь, видите, глубиномер есть. Все замечательно. Здесь даже у Андрея есть проигрыватель. Вообще фантастика. Мы сейчас прощание с Ланкой поставим. Кстати, вообще супер. Отлично. Да. И вот так у нас уходят здесь пузырики. Ай, красота какая. Слов нет. Закинуть бы сейчас на тунца. Но в Фонтанке, наверное, только так. Ерши. Кстати, да, говорят, что действительно природа-то очистилась. Уже и в Неве хорошая рыбалка. В Финском заливе она всегда была неплохой, а уж в Ладоге-то. Но сегодня в Ладогу не пойдем. Ну что, друзья, путешествие по малым рекам и каналам мы завершаем. Здесь мы тоже когда-то были. Юра сейчас показывает вам Летний дворец. Ровно через Фонтанку от него находится наш мозаичный дворик. Если помните, с него мы начинали как-то. Вот он здесь, в 2 шагах. Что сказать, место чудное, и я уверен, что посещаемость дворика резко выросла после нашего эфира, и здорово, и правильно. Заходите. Фонтанки по центральному. Итак, Фонтанка здесь лишь начинается, это ее исток, прачечный мост. Именно на этом мосту мы с вами как раз когда-то и были, я тоже присяду, мост низкий. Но зато он последний из низких на сегодня, потому что мы сейчас выходим в воды Великой Русской реки, хоть и великой, но очень короткой. Но, тем не менее, реки Невы очень много в русской истории связано как раз с ее берегами, с ее водами. Поэтому предвкушайте и готовьтесь. Ну и вот как-то так. Какие-либо комментарии здесь излишни. Это просто бесконечно красиво, друзья. Денис, давай Артему из Красноярска передадим привет. Просто хочет. Артем из Красноярска, с берегов Невы, в прямом эфире. Привет большой. От команды Нева Трип вам. Вот так легко. Немножко газанем? Конечно. У нас любые приветы в команде Нева Трип очень легко передаются и стоят какие-то считанные 100 тысяч рублей. Друзья, ну копейки, конечно. Ну, естественно. Давайте еще кому чего. Нет, я шучу, друзья. Набережную Кутузова мы с вами оставляем справа.
Вот этот голубенький дом, 30-й номер, посмотрите, в нем Михаил Илларионович в свое время останавливался. Почти на глиссер стала наша яхта. Это правда здорово. И, конечно, в лучах вот петербургского солнышка это смотрится особенно классно. Юр, давай пущу тебя вперед, надо показать нашим зрителям, передать вот эту вот всю атмосферу того, когда вздымается нос. Это супер, это класс. Только держись, я тебя умоляю. Держусь! Ладно ты, камера же утонет, ты что, Юр? А это уже попало в эфир! Впереди Литейный мост. Он страшный мост, потому что рядом с ним вон тот страшный дом. И здесь, знаете ли, у Литейного всегда проблема со связью. То есть сам мост-то хорош. Мы даже, как-то, помните, пытались его вам показать, как он разводится чудесно. У него поднимается вот это правое крыло. Но ничего не смогли это сделать, потому что здесь были зависания, такие фризы. Расскажите нам, как сейчас. Я думаю, что все неплохо. Именно вот это разводное крыло, что сейчас остается с правой стороны от нас, лет, по-моему, 10 назад стало основой для чудесного арт-движения арт-группы «Война», если помните. Они нарисовали там фаллос, и он вот так поднялся как раз напротив здания ФСБ. Им дали за это даже государственную премию там какую-то, но они от нее отказались в пользу политзаключенных, но это было круто. Финляндский вокзал, архитектурная доминанта правого берега Невы, Ильич с рукой, дальше фонтаны и, конечно, чудная башня. И вокруг. Именно здесь мы завершали нашу прогулку на трамвае. Друзья, спешу вам доложить, на трамвае не так круто, как на белоснежной яхте. При всем уважении к трамваям. Юра сейчас покажет вам вот этот чудный монумент. Памятник фрегату Полтава, друзья, посмотрите. Он бронзовый, на гранитном постаменте. Он совсем недавно был здесь открыт, но, по-моему, неплохо вписался в набережную, правда? Фрегат еще создавал сам Петр. По крайней мере, и какие-то чертежи его сохранились. И действительно, он спущен на воду был на Петербургском адмиралтействе как раз при Петре. 54-пушечный линейный корабль «Полтава». Участвовать будет в Северной войне. И, друзья, сегодня еще одну «Полтаву» мы вам покажем. Уже на этот раз 1 в 1 в натуральную величину. Музей кофе оставляем вот там с правой стороны, между двух желтых зданий. Больно не пойдем? Между двух зданий желтых, здание красненькое, это тот самый музей кофе. К Смольному собору мы, наверное, не пойдем, как Андрей предлагает, а будем вот сейчас здесь у крестов разворачиваться. Впереди двухпалубная Москва, посмотрите, судно типа Москва, чудесный вариант для такого круиза по Неве, если вам не нужны мосты. Довольно высокая. Ну да. Тюрьма Кресты, красно-кирпичное, страшное здание. Печально известное, сегодня о нем точно не будем. Друзья, кадры сумасшедшие. И я думаю, что сейчас уж точно стоит подписаться на наш канал, чтобы увидеть... Опа! Чтобы увидеть, как вашему ведущему на эти брызги невские летят в глаза. Это очень круто, это освежает. Это очень-очень здорово. Солнце сегодня на Неве фантастическое. Оно не яркое, но оно золотое. Такое, какое должно быть в имперском городе. И сегодня мы не какими-то маленькими канальчиками путешествуем, а размашистой, мощной имперской Невой, с которой у Петра, конечно, очень много было связано. Друзья, немножечко выше по течению остается шведский довольно большой город Нyenskans. Ну, он был шведским когда-то, весь 17 век через него шведы торговали. Русские купцы именно туда довозили свои товары, вынуждены были там их отдавать практически по дешевке, а шведы уже здорово зарабатывали, торгуя ими дальше в Западную Европу. И все эти земли нужно было Петру отвоевывать, именно поэтому началась та самая Великая Северная война. Друзья, этому, конечно, предшествовало создание военно-морского флота России. Друзья, и он старше Петербурга. В самом конце 17 века, в 95-96 году, в том числе и с помощью голландских мастеров и корабелов флот будет создаваться. Конечно, за основу будут взяты те самые голландские суда и фрегаты. Неудачный относительно был тот самый Азовский поход Петра. И первый русский флот, он по большому счету сгнил за ненадобностью там в Азове. Нужны были другие выходы, нужны были другие рынки. И нужна была Нева.
Та самая Нева, которая дает выход в Балтийское море, а значит и в страны Западной Европы. Именно поэтому начинается Северная война. Именно поэтому будет взята крепость Орешек. Сегодня она так называется. Петр ее назовет Шлиссельбург. Это будет крепость ключ. Шлюсен, да, по-немецки. Шлюссенбург, ключ-город. Ключ к воротам Балтики и Невы. А потом Нейншанс, который Петр берет и даже хочет именно в Нейншансе ставить новую крепость. Отсюда грозит шведу. Но она на материке. Сил недостаточно. В случае чего ее можно окружить или подойти к суше. Поэтому Петр сотоварищ начинает промерять фарватеры вот здесь, проходить вниз по течению Невы. И вот там, на небольшом, маленьком островочке Ейсон, как называют его здесь жившие финны, или Луст-Айленд, он ставит первую крепость, ту самую деревянную или деревоземляную, с величайшим поспешанием, как запишет сам в дневнике. Вот именно она и станет новой русской крепостью, в будущем столицей Российской империи, ну и сердцем сегодняшнего Петербурга. О ней чуть позже, потому что один из самых известных кораблей того самого военно-морского флота России сейчас мы будем видеть. Я, пожалуй, тут внизу останусь, потому что ветер и петличку задувает, а вот отсюда видно отлично. Друзья, здесь Нева, вы видите, она не то чтобы раздваивается, нет, ее основное русло и довольно глубокий фарватер уходит левее, а вот сюда уходит, ну, скажем так, один из рукавов, вот, чтобы было понятно. В Петербурге вообще Нева-то везде, Фонтанка тоже Нева, ну, по-своему. Денис, смотри мне камеру. А легко. Сейчас у меня должен быть чистый носовой платок. Опа. Так. Друзья, я пардон. Нормально? Да. Я прямо сейчас протер ваш монитор. Таким образом, да. Сейчас пройдем с кормы, там герб, по-моему. Да. Висит, и потом с носа. Прямо кружок сделать. Андрей, вы знали, что на борту Авроры есть пианино? Да, конечно. Да? Императором подарено. Для меня это было открытие. Я вообще не знал, что... Меня никогда не пускали вот туда, где там концертный зал. Это фантастика. Капитана был, как командира. Ах, вот так. Андрей на короткой ноге с командиром. Извините, с бывшим. А я еще спрашиваю про пианино. Для меня еще, знаете, было удивлением, что там несут вахту по реке. Там человек 15, по-моему, они там служат. Было курсанты на Химовское училище проходили практику все время раньше. Да, это практику. Да, и не, они там несут службу постоянно. Прям и живут. Там, Так да, и сейчас. Там есть штатная команда, Да. по-моему, 14-15 15, да, да. Я так удивился, потому что меня сотрудница музея самого, она провела так немножко кулуарно, показала то, что туристам не показывает, и выходит навстречу моряк. Причем такой, знаете, азиатской внешности, то есть явно он из, степей. По распределению сюда попал в шлепках. Хорошо служит, да? Это вообще... В центре Питера. Так. Да, я с ним так пару слов, а он откуда-то из Казахстана, откуда-то, да. Или нет, рядом с Казахстаном, Оренбург у нас, по-моему, рядом с Казахстаном, да? Вот, по-моему, откуда-то, на границе. Да, друзья, давайте смотреть. Ну, во-первых, флаги. Я в детстве вырезал, знал, но если бы не каждый, то, по крайней мере, там, процентов 5-7 знал. По букву. Да, сейчас нет. Вопрос. Тут Так. есть какие-нибудь слова, нет? По буквам сложенные? Ну, наверное, должны быть. Нет. Нет? Абсолютно. Андрей, расскажите. Не, каждый флаг имеет свое значение, он обозначает какую-то букву и имеет какую-то команду. Так, Но когда флаги рассвечивания вывешивают, это абсолютно в произвольной форме. это праздничное Да, убранство. праздничная иллюминация, не более того. И Сколько один- флагов максимум могут иметь какой-то смысл? Вопроса не понял. Там 2-3 флага, это еще они что-то хотят сказать, или это Один уже флаг, праздник? 2 флага, 3 флага. 3 максимум? Да. Там да. Понятно. Я знаю, что практически нет оранжевого цвета, потому что он здорово выгорает на солнце и стараются использовать либо красный, либо желтый. Точно так. Как надрали трубу, такого не было, я не видел. Причем она же Горит. паровая, наверное. Горит, Да, да. Аж видно, как идет эта дымка. Военно-морской флаг, конечно. Мы с вами отлично. Носовое орудие то самое легендарное. Друзья, тут мы не будем повторяться. Мне кажется, историю крейсера первого ранга Авроры знает Самый разрушительный образ. Знает каждый. Да. А насчет цвета флагов, вот российский триколор, он родом-то все-таки из Голландии. А знаете, у голландцев очень долго он был как раз оранжевый, белый, синий.
И оранжевый выгорал на солнце. Вот откуда я знаю, что действительно. И заменили оранжевый красным, красным лучше. Сегодня нет оранжевого Нравится. шарфика. Да, я сегодня как-то так больше по-морскому. Очень красивый ракурс. Ну вот это супер, посмотрите, нос обалденный, конечно, и не знаю, вот эта вот мощь, вот этот металл с Невскими водами, а у Невы же вообще особый цвет воды, конечно, как и у Балтики, такой стальной. Как называются вот эти штуковины, как буи, нет, или которыми она вот пришвартована? Просто бочки, Бакины, да? да. Бакины. Это здорово. Как флаги развиваются, бог мой, друзья. Вы видите сегодня уникальные кадры. Просто нашу сегодняшнюю трансляцию вы обязаны себе сохранить на жесткий диск, пересматривать ее, нарезать на стоп-кадры и просто повесить на стенку. Ну, посмотрите, чудо какое. Я сам впервые вижу Аврору так вблизи и столь празднично разукрашенную. Это что? И солнце за Химским училищем. Это красота. Сейчас. Да. А вот если не секрет, сколько здесь у нас глубина? 3 метра. 3. Смотрите, как интересно, да? То есть у нас Самая уходит глубокая Малая вот Нева. Там у Смольного, там 26 метров глубины. 26. Кто-то мне говорил 29. Есть в Неве 29? Ну, вода доходит, может быть. А, вода. Понятно. Относительно ординара, наверное, меряют, нет? Вообще меряют. 26 напротив Смольного, да? Ну, как раз в повороте, напротив, не у Смольного. А, напротив, там, Арсенальная набережная. Понятно. Друзья, вот так, поверьте моряку. 26 и напротив Смольного. Благодать. Да, идем смотреть теперь Благодать. Идем смотреть Петроградскую сторону, по которой мы когда-то с Юрой рассекали на самокатах. Тоже дождик был. Тоже, кстати, можно пересмотреть нашу программу. Потому что вот там были у домика Петра, как раз он скрывается в зелени. Чуть про Товстоногова сказали, он жил здесь неподалеку. И, конечно, на Троицкой площади были. Мы с вами сейчас вдоль нее пройдем. Троицкая – это напротив Благодати вот та зеленушка, которая чуть-чуть правее позолоченной в Винте Маковки часовни. Так вот, там не просто была первая площадь, там был и первый порт. Петербург и строился с таким расчетом. Это не только военно-морская база, это не только крепость. Это сразу, в первые годы существования города, открытые ворота в мир. Это торговый порт, это место, куда все флаги в гости будут к нам, правильно? И, собственно говоря, первый порт был не на стрелке Васильевского острова, конечно, туда он переместится только в 19 веке, не на Гутуевском том же острове, где он сегодня, а ровно здесь. То есть вот сюда заходили, сюда. Вот здесь, где стоит Благодать, не случайно он здесь стоит, этот трехмачтовый, ну, фрегат, наверное, можно его назвать, да? Ну, понятно, что это копия, корабля 18 века, но тем не менее. По большому счету, торговые суда, они не сильно-то отличались и от военных там в 18 веке. Чуть перестроить один в другой можно было легко. И вот там, где он пришвартован, он стоит не случайно. Здесь был порт. Здесь выгружали как раз заморские товары. Для первых петербуржцев первых лет, конечно, очень много было диковинок, что сказать. Тут же был первый гостиный двор. Тут же был первый кабак, куда привозили иностранные вина. Петр выпить любил. Тут же, кстати, в самом центре будет стоять и церковь. Петра не смущало, что церковь стоит напротив питейного заведения, храм Святой Троицы. Наш город был основан как раз в день Святой Троицы. Всего этого сегодня на площади мы не найдем. Там Соловецкий камень в центре, несколько скамеечек и, да, та зелень, которую видим мы, правда. Думаю, что появится как раз из-за Благодати минареты и такой резной купол петербургской мечети. Маленькая ремарка. Конечно. Если гражданское, то судно. Если военный, то корабль. Да, конечно. Сказал, военное судно. Конечно. Извини. Все правильно. Повтори. Андрей сказал, что если гражданское, то судно, если военное, то корабль. И сегодня, друзья, мы с вами на Неве увидим как суда, так и корабли. Поэтому готовьтесь. Сейчас все будет. Вот сейчас отключаться от нашей трансляции вообще не лучший вариант. А наоборот, нужно на нее подписаться на наш канал и пригласить друзей погулять с нами. Когда еще? В прямом эфире. Без 7-9 на моих, проверьте, так ли на ваших. Когда еще вы побываете на Неве в окружении боевых кораблей Балтики? Итак, идем. Сейчас ходить будем по Троицким. Один из моих любимых мостов. Опять могут быть какие-то лаги со связью, имейте в виду. Да. Андрей,
напоминает, что раньше он разводился горизонтально, именно так. То самое, ближе к Марсу крыло, когда он будет открыт в 1903 году, разводилось вот так параллельно Неве, поворачивалось, а не поднималось. Первый, кто разводку совершил торжественно, будет император Николай. Ему на такой бархатной подушке преподнесли кнопку. А кнопка такая ярко-красного цвета была с длинным проводом. И он так прям на нее бах, и мост разводился. Потом переделали. Мы с вами видели разводку Троицкого моста. Перезагрузка. Да, да. Ну а сейчас вы видите в лучах солнца Петропавловскую крепость. Это вот как раз-таки тот самый, посмотрите ее, ну можно сказать, южный фасад, если хотите. Бастионы, куртина, облицованы гранитом. Сравните вот с той красно-кирпичной частью. Есть легенда, что как-то Екатерина, выглянув из окон Зимнего дворца, осталась недовольной тем, как кирпич выглядит. Ну, правда, кирпич и вода, они не дружат. Кирпич начинает разрушаться, там зелень, плесень и так далее. И быстренько дала приказ облицевать все гранитом. Она же, собственно говоря, инициатор строительства каменных берегов, не вы. Ведь Петр никогда не мог себе позволить прокатиться по набережной. Не было набережных при Петре. Фасадами выходили как раз дворцы сразу на Неву. Екатерина сделала нам набережные, подарила нам это чудо кататься по набережным или по ним гулять. И в камень одевается Нева. Помните, в гранит оделась Нева, мосты повисли над водами, да? И облицованная гранитом Петропавловская крепость здесь, посмотрите, прерывается серыми Невскими воротами. Автор, хорошо известный вам архитектор, палладианец Николай Александрович Львов, родом из города Торжка. Торжок, привет! Львов делает очень интересно. Он их не выпячивает, он их не выделяет. Он, наоборот, их чуть-чуть делает посветлее, чем общий тон, общий колор. Стенки и ворота вообще не самые веселые. Да? Дело в том, что как раз заключенных Петропавловской крепости, а она тюрьмой станет еще при Петре, именно через них, частенько в мешках на головах, выводили, чтобы посадить на судно и отправить вверх по течению, в ту самую крепость Орешек, в тюрьму же Шлиссельбург, где и приводили в исполнение высшую меру наказания. О грустном не будем, хотя, знаете, да, и трагичного в истории нашего города немало. Вы видите и Нарышкин бастион сейчас, вы видите флагшточную башню, конечно, и вот посмотрите, два орудия чуть-чуть левее Петропавловского собора. Традиция полуденного выстрела как раз со времен Петра. Опа, в городе существует. А так их можно прогонять? Можно им кинуть вишенку. Опа, она, кинуть вишенку. Я пока подержу. Ну-ка, и что, поймают? Сейчас мы чаек будем кормить вишней. Ну, роскошество сегодня можем себе позволить. А коньячка налить чайкам, Андрей? Нет, ты только вишенку. Да? А они хорошие такие, прям морские. Ну что, друзья, кульминация. Готовьтесь. Смотрите. Опа, ветерок. Нет, я спрячусь, чтобы вам было все слышно и видно. Итак, совсем скоро, через 5 дней, наш город и вся страна будет отмечать День военно-морского флота. Вы видите, друзья, сейчас впереди слева ту самую Полтаву. Ну, точнее как. Это опять же реплика того самого судна, которое помогало Петру воевать в Северную войну. Полтава названа будет в честь одной из самых главных битв и побед русского оружия, в честь битвы под Полтавой. Повторюсь, при Петре спустили на воду 54 пушки. Как здесь помещались, уму непостижимо. Один из самых знаменитых и самых легендарных кораблей, который воспроизведен, да, воспроизведен один в один, такой модели и копии, чтобы мы с вами представляли, на чем путешествовали, на чем воевали наши предки, на чем в том числе и побеждали. Посмотрите, как здорово сделана корма. И как, кстати говоря, классно смотрится рядом с Полтавой, да, современный вот катер РВК. Андрей, что такое РВК? Какой-то катер разведывательный, военный, да, РВК? Где? Вот этот, у него на борту РВК. Ну ладно, не так важно. Вы сейчас будете видеть еще несколько катеров, друзья, и мы покажем вам всю гордость ВМФ России вот так вблизи. Мы совсем недавно, Юр, да, с тобой многие видели корабли в Кронштадте. Там они тренировались, там они только стояли, там они готовились к походу. И вот, ну это красавец, конечно. Как там можно описать тип, класс этого судна, Андрей? Подскажите. Минный тральщик? Это минный тральщик, да, из композитных материалов сделанный.
из композитных материалов сделанный минный тральщик. Пластика, чтобы, То есть, чтобы- не магнитные смены. Друзья, композитный материал, это как лодка Пелла, понимаете, да, полупластик да. некий, чтобы на него не среагировали какие-нибудь искатели, мины и прочее. Александр Обухов или Обухов. А вот интересно, ребята там сейчас нас не смотрят в прямом эфире, вот это было бы интересно. Смотрят? О, говорит, смотрят. О, вот так. Юр, ты понял? Вот так. Так, Серпухов, это у нас кто? Старая классификация была МРК, малый ракетный корабль. Сейчас, по-моему, он называется, боюсь соврать, по-моему, корвет. Ага, по новой классификации может быть корвет, да. то есть, ну, суть такова, малый ракетный корабль. Скошенные борта такие, без этих самых, без выступающих частей, это так называемое А зачем ему такие борта? отражение сигнала радиолокационного. Ага, то есть глухие скошенные вот эти борта, чтобы отражался радиолокационный сигнал, вот в чем дело. Там команда на борту, там вот даже один моряк Каский часовой, вот там, а вот в фуражке даже кто-то из, наверное, начсостава. Дежурный по кораблю, наверное. Да. Полиция что-то гоняет. Ну, посмотрим, сейчас пройдем. Ветерок поднялся. Да, ветерок поднялся. Теперь, наверное, понятно, почему вода такая, да? Скорее всего, все-таки. Если что, у меня камера тоже немножко трясется от ветра, так что скажи, пожалуйста. Друзья, да, ветерок на Неве, причем оттуда ветерок. По флагам же отлично видно, посмотрите, вон наш Андреевский флаг, да, как он развивается. Да и флаги на Полтаве, например. Они развиваются оттуда, с запада дует ветер. Нева речище глубокое, вот здесь 10 метров под Дворцовым мостом. А Финский залив, он очень мелкий, вы знаете, и поэтому Неве огромный, просто не выйти. Проходит, смотри, антенна вообще. Москва цепляет, нет? Нет, проходит. За фонарик. А он антенной, да, прошел между фонарями, да, но это вообще сильно, конечно. Представляете, что сейчас вот у вас на глазах? Метр вправо, метр влево, он бы цепанул за опору. Даже на Неве, ну это двухпалубная Москва, все понятно, но все равно. Друзья, очень высокая вода. Вы посмотрите по набережной, что творится. Уже первые ступеньки залило. Мы сейчас там подойдем к Коске, может быть, там наверняка набережная залита уже. Конечно. Но только вот полиция у нас там моргает. Сейчас, да, будем смотреть. Друзья, вы понимаете, что происходит? Да, мы пересекли сейчас Дворцовый мост. Мы теперь начинаем путешествовать по самой парадной части Невы. Справа от нас хорошо смотрится Кунсткамера. Первый в мире музей. Ну, точнее так, здание специально выстроено для музея. Академия наук, о которой мы говорили. По Васильевскому острову когда-то гуляли. И чуть дальше такой научный городок, если хотите. Здание 12 коллегий и филиалы СПбГУ. Для камеры, это съемка будет вот здесь. Здесь камера. Понял, да, все, вы видите, да, кран для камеры. А, так это, наверное, для нашей сегодняшней трансляции, просто дублирующую камеру. Сделали, да. Понятно. Камера Паук, квадрокоптер. Вы же просили квадрокоптер, друзья. Давай покажем еще один знаменитый петербургский кораблик, Юр. Он венчает шпиль Адмиралтейства. Все как-то до Адмиралтейства нам не добраться, друзья. Но вот он изображен еще и на медали за оборону Ленинграда. Говорят, что это из Полтава. Нет? Нет, похож. С нее писали, но совсем другой, мы же видим, да. Но он стилизованный больше. Так, кто у нас бойкий? Скажите, пожалуйста. Тоже фрегат. Фрегат. Ух ты, команда на корме. Юр, смотри. Так. Самый интересный Спуск флага. Так. Адмирал Касатонов. Андрей говорит, что один из самых интересных кораблей. Сейчас вы будете видеть, друзья, впереди. Это адмирал Касатонов. Вообще Касатоновых было 3 адмирала в наше время, в российское, да? Это Владимир Касатонов, Игорь Владимирович Касатонов, который до сих пор живой в Севастополе, адмирал тоже, который удержал Черноморский флот во время раздела флота Черноморского. Он тогда отказался передавать флот Украине. Да. Вот. А этот адмирал флота Касатонов без имени, но это имени его отца, Владимира Касатонова. Кстати, именно сегодня на нем поднят военно-морской флаг. Фантастика. Он спущен 4 года назад, проходил испытания Да. ходовые. А сегодня принят в состав военно-морского флота. Сегодня? Сегодня, именно сегодня. Друзья, адмирал флота Касатонов сегодня принят в состав ВМФ. И мы сегодня вам его показываем в такой, опять-таки, радостной, торжественном убранстве, можно так сказать. Герб российский и Андреевский флаг. Это очень сильная машина. Ну и сейчас, друзья,
То, что вы не увидите больше нигде, секретные просто съемки. Потому что наш подводный флот, друзья, это, конечно, достояние, раз. И это никому мы не покажем. Но только друзья смотрят нашу трансляцию, поэтому все можно. Друзья, подводная лодка. В бинокль. Санкт-Петербург, смотрите, в бинокль смотрит сейчас часовой. Герб нашего города на... Как? На рубке? На рубке, да. Долгострой. А на Адмиралтейские верфи спускали, нет? Да. Да? Наша? Все понятно. Атомная? 877 проект, дизельная лодка. Дизельная? Да, Ага. да. Ах ты. Заложена в 5-м, по-моему, в 9-м ее заморозили, и только сейчас ее Ай-яй-яй. довели до ума. 15 лет строили, да? Да. Спасательный круг снаружи болтает. Да. А вот выше руля, это что такое? Это выхлопная труба или что это? На руле. Да, на руле вот это вот Антенна. раструб. Это выбрасывается антенна. Когда Это идет- антенна. Она когда идет под водой, выбрасывается длинная антенна для приема сигнала со спутника. Ну, для связи. Друзья, вот отверстие выше руля, которое вы сейчас видели, оказывается для выброса антенны, когда лодка находится под водой. Обалдеть, никогда бы не подумал. Вода, смотри, он заливает. Да вода сумасшедшая. Вот этот спуск, посмотрите. Да, друзья, вода такая, что и, знаете, не припомнят, что называется. Старожилы. Мы сейчас подойдем, вы это будете видеть. Знаменитый спуск у Академии художеств, ну, по крайней мере, по первые пару ступенек точно залило. Здесь мы с вами, если помните, натирали носы грифоном и любовались сфинксом. А вот сейчас чуть правее посмотрите, ну, отлично видно. Вода на набережной. Это очень сильно. Понимаешь, видя вот подобные картины, что там комплекс защитных сооружений — это хорошо, но все равно стихия Нева очень могучая, и с ней, конечно, шутки плохи. Ну что, раскочим? Ну, Давай пойдем, посмотрим. он сказал: поехали, Поехали. и махнул рукой. Фу, объясняю, друзья. А мы сейчас, ну, только благодаря, во-первых, мастерству Андрея, во-вторых, его, ну, скажем так, легкой руке Безбашенность. и безбашенности. Это, заметьте, не я сказал. Заметьте, не я это сказал. Мы сейчас покинем акваторию Невы. Друзья, находясь на катере, это, оказывается, возможно сделать, потому что Благовещенский мост, что видите вы впереди, это граница между Невой и уже, друзья, Балтийским морем. Вот хотите верьте, хотите проверить. Во всех справочниках и картах это так. Это уже акватория Петербургского морского порта, то есть Финский залив, потому что дальше мостов нет. Все. Благовещенский первый по постройке, первый стационарный мост через Неву. Ну и последний по счету, если считать по течению. Мы его оставляем позади, красавца, он правда очень хорош. И сейчас начинаем любоваться той частью Васильевского острова, которая как раз и делает наш город городом-портом. С правой стороны от нас буксиры. Им, конечно, пришлось поработать. Наверняка помогали, опять же, и судам вставать на рейд, вставать такую кильваторную колонну. Видите, чуть дальше справа ожидают своей участи и грузовые суда. Какие-то есть нефтеналивные, какие-то есть танкеры. Но вот эти наверняка баржи, либо сухогрузы, которым уже скоро нужно будет штурмовать Неву вверх по течению. Все-таки она остается частью Волго-Балтийского водного пути. И Нева у нас не только река Красавица, но и река Труженица, по которой как раз эти корабли лес-то и возят вовсю. Чуть дальше слева вы видите, как заканчивается английская набережная. И сюда пришвартованы там, в том числе и аккуратненькая часовенка, посмотрите, у которой мы заканчивали нашу прогулку по Коломне. Говорят, что дальше нам не пройти, ибо начинаются как раз корпуса адмиралтейских верфей. Друзья, это одно из старейших предприятий нашего города. Оно будет основано практически одновременно с Санкт-Петербургом. И действительно, лично Петр принимал участие в проектировке, в работе. Понятно, что не здесь находилось Адмиралтейство изначально, а в центре, где сегодня само здание, историческое здание Адмиралтейства находится. Тем не менее, великолепные суда здесь спускают на воду и сегодня, в том числе и нефтеналивной флот, конечно, чудесные подводные корабли. Ну и юный Балтиец сейчас вы увидите, друзья, с правой стороны от нас. Аккуратненький такой двухмачтовый барк называется, по-моему, да? Его используют в основном для того, чтобы, опять же, юнги или молодые моряки
тренировались. Сейчас спокойно. И еще одна подводная лодка С-189, на которую совершенно легко и просто забраться. Она сегодня является музеем. Установлено, кстати, на частные деньги. Что, не хотите? Ну что, мы вот здесь, у набережной. Крутанемся сейчас. Крутанемся и туда? Да. Пошел на переход. Дело в том, что здесь, ну, не так просто бывает частным судам оказаться. Вы сейчас видите, друзья, совершенно уникальные кадры. Если вы когда-нибудь заходили на частной яхте вот сюда, то вы нам об этом скажите. Мы тоже сильно удивимся. По большому счету, для маленьких корабликов, для судов здесь уже путь заказан, закрыт. Дальше уже начинаются корпуса адмиралтейских верфей. Там есть и секретные производства. В том числе там и горный институт остается, и мы его оставляем. Ну что же, Юр, держись. Сейчас встаем на глиссер и пойдем вот туда, в сторону купола Исаакиевского собора. Я не знаю, как можно описать эти чувства, я не знаю, что можно сказать и какие слова здесь будут уместны. Когда огромный мотор вот так взревел, когда встает на корму практически, на глиссер яхта, задирает нос, и ты летишь по Неве, видя эти брызги, видя эти набережные, видя эту воду. Это, друзья, те чувства, которые не передать. Я просто очень желаю вам это испытать. Держись. На волне прыгнешь. Держись, говорит Андрей Юрий. Волны серьезные, ветер. Действительно, чуть подпрыгивает яхта. Но это очень здорово. Давно катался? Это... Мне кажется, будь у нас, он был бы доволен. Вообще нету? Появился? Сейчас, подожди. Давай подержу. Не, вытянем туда чуть. Здесь глушилка и понятно что. Куда надо левее? Левее? Да. А левее нельзя, здесь же по этой стороне. Левее. Все. Да, он говорит, прекрасно, нет, здорово. С днем рождения вас! А вот и сам бронзовый. Посмотрите, друзья, на фоне купола Исаакиевского собора бронзовый император Петр. Тот самый медный всадник, один из самых узнаваемых, конечно, памятников города, что сказать. Уже все готовится к празднованию. Здесь укреплены экраны, сцена, вы видите. Стоят трибуны для того, чтобы можно было понаблюдать парад кораблей. Вот так в прямом эфире, воочию. Кроме того, что боевые корабли Балтики пойдут по Неве, так еще и полетят самолеты, вертолеты. И вся эта красота будет совсем скоро над Санкт-Петербургом. Конечно, не могли мы не показать и западный флигель Адмиралтейства. Вот он отсюда неплохо виден, повторюсь, первая верфь на Неве. Вот именно здесь было как раз ее историческое начало. И Полтава выходила отсюда. Полтава выходила отсюда. Полтаву спускали с Топилей, по-моему, в 2014 году же, да? 12. В 2012. А значит, что, конечно, здесь, потому что в июне. 12. Потому что еще в Петровские годы как раз верфь была именно здесь. Все те дома, которые сегодня между флигелями, они, понятно, отсутствовали. Вот ровно здесь как раз и стояли стапеля. И канал же был еще. Канал П-образный, совершенно верно. И более того, сюда как раз водой лес из Новой Голландии это и доставляли. Там был склад для леса, а здесь все строили. Очень правильно и символично, что в 2 шагах от Адмиралтейства находится и памятник основателю русского флота, царю-плотнику. Он в 2 шагах отсюда, под деревьями. Если помните, на вечерней нашей экскурсии мы вам его показывали, друзья. Ну что же, я не знаю, как у вас с впечатлениями.
Но мне кажется, я еще буду очень долго вспоминать этот вечер. А? Нас смотрит Сочи. Сочи, привет. Сочи привет, конечно. О, Сочи, конечно, привет. А как же? Друзья, это было очень сильно и здорово. Спасибо, что вы были с нами, потому что мы сейчас зарядились какой-то такой энергией, чем-то таким сумасшедшим, что мы действительно горы свернем. Мы готовы вас удивлять, поэтому действительно стоит подписаться. Я пока даже представить себе не могу, что мы еще придумаем, и где мы будем, и что мы вам покажем. В любом случае, сегодня было здорово. На часах 21:17. То есть вы 1 час и 17 минут путешествовали с нами в прямом эфире. Начали мы сегодня, страшно вспомнить, на Витебском вокзале, а заканчиваем здесь, в акватории Невы. Всех, кто имеет отношение к военно-морскому флоту России с будущим праздником. Более того, если вы прямо сейчас служите России на море или несете вахту на своем боевом корабле, то напишите нам адрес вашей военной части, и мы отправим вам открытку тоже. Друзья, на этом будем завершать под прощание славянки сегодняшний эфир. С вами были наш Кэп, потрясающий человек Андрей. Спасибо вам, Андрей, правда, это было вот так. Андрею Усачеву вы должны запомнить лицо. Вашими глазами сегодня был Юра Дука. Он все вот это снимал, чтобы вы увидели и услышали. Меня зовут Зоткин Денис. Это Нева, Дворцовый мост. Погнали в трип. Сейчас у нас, наверное, под мостом здесь. Сейчас, стоп, не отключайтесь. Вот, вы должны видеть Зимний дворец, корабли Балтики, Петропавловку и слышать марш прощания славянки.